Всем привет! Сегодня мы будем проходить Tower of Hell. Давай, погнали проходить. И да, маленький спойлерчик будет. Будет, наверное, играю как Викею на своей випке. Да. Я купила свою випку Викея, да. Я не знаю, что с ней делать даже. Мне скучно одному играть. Викею, конечно. Но я играю со своими подругами. Редко играюсь. Ой, я упала. Ладно, я не знаю, о чем с вами поговорить. Ну, я вам как бы сняла видео, как же зайти в сайт. В каком же сайте я там доначу робоксы. Это очень прям, рабочий сайт. Советую, конечно. Оно называется roblox.city какой-то. Вы можете там даже поучаствовать в конкурсе, да. Поставьте лайк, пожалуйста, я очень старалась. Ладно, я ухожу в Pro Tower of Hell. Pro Tower. Потому что мне этот уровень немного сложно. Пожалуйста, не хейтите это видео. У меня тут осталось 1 минута осталась тут. Конечно, это сложно. Вон. Кто этот прыжок добавил? Ладно. Я не знаю, о чем вам с вами поговорить. Пожалуйста, напишите в комментарии, какое же видео мне снять. Самое залайканное видео, комментарий я выберу. Да, самое залайканное. Простите, у меня слишком лагает Roblox немного. Я даже могу, маленький спойлерчик, я могу снять видео трата робоксов, наверное. Сниму, наверное, потом. Я не знаю, о чем снимать видео. Я снимала сначала в Toca World. Снимала. А потом я уже начала играть в Roblox. Я и так давно уже играю, только я решила снимать про Току Боку, но решила снимать теперь еще про Roblox. Пожалуйста, подписывайтесь на мой канал. И еще спасибо за просмотр. Roblox.city. Под первым видео мне там я снимала шортс, конечно. И там очень много просмотров. Сейчас там набрано 190 где-то просмотров. Спасибо за просмотр, Roblox.city. И другое же, как второе видео, где там 5 просмотров. Как использовать ускоритель игр. Да, я вам показывала там, как же использовать его. Да. Я туда добавляла только World, Free Fire, все такое. Если вы хотите, конечно, чтобы я играла в Free Fire, то напишите в комментарии, пожалуйста. И да, самый залайканный коммент я, конечно же, приму и сниму про Free Fire или не буду снимать. Короче, вы решаете. Я буду слушать ваше мнение. Мне будут ваши мнения полезны, конечно. Я, конечно же, про, но я что-то разволновалась и не могу паркурить. Если вы хотите, конечно же, чтобы я играла в Викею, то подписывайтесь на канал и ставьте лайки. Я даже не знаю, о чем с вами поговорить сейчас. Ждем. Походу, я в этом видео не буду, конечно же. Я не смогу пройти, конечно. Какой-то тавр. У меня лагает, простите, конечно. Все. Появилось. У меня есть, конечно же, 2 хвоста. 2 хвоста.
Ну да, 2 хвоста. Я как-то выбила их, не знаю. Паркурила очень много, да. Ну, в тот раз Tower of Hell испортили разработчики. И все жаловались, что почему испортили Tower of Hell. И теперь вернули наконец-то этот Tower of Hell. Ура! Ура! Ну, я рада, конечно, что вернули этот Tower of Hell, а то там какой-то город был некрасивый, и все там запутано было. И там было очень сложно паркурить в Tower of Hell. Опять я ухожу в другой, конечно, портал. В Pro Tower опять ухожу в Pro Tower. Почему-то я смотрю на комментарии. Чат смотрю какой-то. Если, конечно же, наберет в этом видео 10-15 лайков, то я сниму, конечно же, Икею. Если не наберет, то все равно буду снимать про Икею. Ладно. Так. Я какой-то тут розовый уровень. Я люблю озвучивать видео, как и все блогеры. Все блогеры озвучивают видео. И да. Я даже весь этот канал хочу озвучивать. Все эти видео. И да, я сначала отправила вам видео. Да, отправила на канал. Я это, походу, только что рассказывала. Ура, я тут почти прошла. Я забыла, что тут исчезающие блоки. Блин, ладно. Проходим. Кто смотрел сериал Wednesday, то напишите в комментарии, поставьте лайки. Я, конечно же, все серии посмотрела за 5 часов. Ладно. Можно эти серии можно посмотреть за 2-3 часа. А я медлила, все пересматривала. Мне просто это интересно было. Все классно там. Все классно прям. Там есть Тайлер, Пьянка, какой-то Пьянка или кто-то. Еще какой-то там, не помню, монстр какой-то. Еще Эннет, разноцветная девочка. Да, ее подружка, которая превращается в волка. Ну, она не умеет, конечно, превращаться сначала. Спасибо, конечно же, за прыжок, за время, кто купил его. Спасибо. Ну, я могу еще спойлеры отправить, конечно, и сказать спойлеры. Могу еще играть Майнкрафт. Майнкрафт One Love, короче. Тут, походу, я не допрыгну. Так, я не прыгнула. Я что-то не прыгнула. У меня кнопка, короче, не работает. Лагает. Ладно, всем спасибо за просмотр, всем пока.